Привет, друзья! С вами Легкий на подъем, как всегда. И сегодня мы начинаем вещать наш первый выпуск из Таиланда. В этом выпуске будет море приключений. Сейчас мы находимся в Чиангмае на севере. Ну что, вперед навстречу приключениям! Все, прошли регистрацию, сейчас ожидаем посадки. Скоро будет через 10 минут. И как вы можете видеть, мы такие вот все налегке. Рюкзачок маленький за спиной. Рюкзачок, покажи еще раз. Вот он, вот он, вот он. И у меня вот такой. Навесил он аж у Марины 6 килограмм, у меня 7 кило. У Саши ноутбук тяжелый, поэтому у него тяжелее. Мы вообще планировали на 5 килограмм рюкзаки, чтобы было еще легче. Но, блин, как-то не уложились. Ничего? Только что буквально попрощались с отцом. Отец Марины приехал за нами, точнее за нашими вещами, за нашими зимними вещами, куртками, штанами, джинсами. Он забрал их, чтобы мы с ними не таскались по Таиландам всяким. Просто многие еще не в курсе, что мы улетаем на неделю раньше своих родителей в Таиланд. Затем через неделю они сами прилетят, мы их будем там встречать. Поэтому встретимся с ними в Таиланде. А сегодня они нас провожают. Чтобы вы знали, как нужно ехать в теплые страны, вот так, налегке. Летние штаны, все летнее, чтобы было легко и удобно. Что ж, последняя стадия перед полетом. Трап. Да, идем в самолет, сейчас будем занимать места. И среди нас, походу, будут одни китайцы. Одни мы русские. Но ничего, это интересно. Со всеми здороваемся. Вот такой самолет. Со всеми по-китайски, пора привыкать. Вот такой у нас самолетик. Летим уже около часа. Принесли нам еду, проголодались немножко. Тем временем смотрели фильмы. Здесь, благо, есть телевизор, экран. Есть чем заняться. И мы летим, 8 часов будем лететь. Потом у нас будет пересадка в Китае, в городе Гуанчжоу, откуда мы полетим в Бангкок. Сейчас вам покажем, что у нас на ужин. Мы попросили рыбку, лимончик, картошечка и салатик с кукурузой. В общем, сейчас будем кушать и смотреть кино. Кто еще не кушал, всем приятного аппетита. Я уже начал. Приятного аппетита, бон аппетит. Прибыли на место дислокации. Маринчик, классно. Наконец-то подышим китайского воздуха. Да нет, дело не в китайском. Дело в том, что он теплый, как в Сочи. Температура сколько, наверное? Градусов 15, наверное. Класс. Еще до Таиланда не доехали, а уже жарко. Ничего себе, буквально полчаса назад я видел холмы, снегу все. Ребята, здесь погода просто прекрасная. Солнышко светит, температура плюс 15. Нам уже в этой одежде жарко, и это всего лишь Китай. Было бы море, я бы сейчас окунулся. И воздух такой свежий, и здесь горы вокруг. Поэтому здесь такой климат, как будто в Сочи. Все, садимся в автобус, погнали. В общем, с китайцами у нас без проблем не получилось.
получилось. У нас сейчас должна была быть посадка в городе Ухань, транзитная в Китае, затем в Бангкок. И вместо города Ухань мы прилетели в Гуанчжоу. Где нас остановили, сказали: ребята, куда вы приехали? Вы не в том городе находитесь. А получилось так, что в Москве при регистрации нам дали билеты именно в Гуанчжоу, хотя по нашим верным билетам настоящим мы должны лететь в город Ухань. Благо, что эти два города находятся рядом, не слишком далеко, и нам просто поменяли билеты. Но дело в том, что время на 1,5 часа позже вылет будет. В этом-то и есть основная проблема. И теперь, получается, билеты на поезд, которые взяты из Бангкока на север Таиланда, получается, смещено время. И у нас из-за этого могут быть проблемы со всем остальным, бронированием отелей и все тому прочее. Да, мы просто можем не успеть в Бангкок на ЖД-станцию, потому что у нас там поезд. Если не успеем, то накроются билеты, накроется гостиница в другом городе, куда мы собрались ехать и так далее. Но надеюсь, что успеем, по крайней мере постараемся успеть. И, в общем, как-то так получилось. Такие вот китайцы невнимательные. По-китайски получилось. Короче, рассчитываем на себя, так как мы легкие на подъем, ребята. Мы с вами, вы с нами, пробьемся. Я просто в шоке. Сколько мы летаем, мы еще в другой город никогда не прилетаем. Сели просто на другой самолет. Дали билеты на другой самолет, другой город. Я вообще в шоке. Вы представляете, да, окажетесь не в том городе и безвылазно. Да, это благо, что эти города близко находятся. Если бы мы полетели вообще там на север Китая, потому что мы сейчас на юге. Я не знаю, наверное, в таком случае нужно требовать компенсацию материальную. За неудобство. Но мы что-то не стали этого делать, хотя, наверное, нужно было. Ну ладно. Пока что гуляем по Гуанчжоу. В китайском аэропорту есть даже бесплатная вода, горячая, холодная, стаканчики. Можно набирать горячую воду и пить чай. Благо мы взяли с собой пакетики чая и сейчас попьем. Китайских денег у нас нет, и поэтому здесь мы ничего купить не можем, ни в каких кафе, даже воду обычно купить не можем. Но здесь есть бесплатная, зачем ее покупать? Where are you from? Russia. Russia. Oh, Russia. Moscow. She is very like you. I see. На меня здесь в Китае дети обращают внимание, тыкают пальцами, и, наверное, здесь рыжих мало. Удивлены, да, твоей рыжести? Потому что все детки черные. Видимо, китайцы пошли нам навстречу, поскольку
Короче, имбирь возможен. Классно, классно. Классно, это у нас закусочка рис по-китайски. Пожалуйста, вам припаренный. Фрукты на десерт. И меня ожидает жареная говядина с грибами. Бон аппетит! А еще нам поднесли десерт, я так понимаю, это мороженое. Поэтому как бы его все доесть, все, не можем высилить. Кормят и кормят, кормят и кормят. Уже третий раз едим в самолете, а тут еще в бизнес-классе еще больше еды. Ребят, извините, пожалуйста, может нагнетаем аппетит, но это так классно, просто не снять нельзя было. Мы таких блюд не готовим. Тем более мы в бизнес-классе никогда не летали, поэтому для нас это тоже новинка. Не видим смысла переплачивать за удобство, за комфорт дополнительно. Мы можем ехать и в багажном отделении, лишь бы лететь куда-либо. Но когда припадает такая возможность пробовать и то, почему бы и нет. А тут еще такой сервис ходит, как в ресторане за тобой прислушивает. Я не могу никак привыкнуть, я не знаю, что ответить. Она постоянно thank you, thank you, thank you. Она меня благодарит за то, что она меня обслуживает. Это выше моего понимания. Если честно, да, даже немножко неудобно, но у нее такая работа, она должна всем прислуживать. Но мы к такому не привыкли. Но мы все равно по-человечески к ней отнеслись. Могли сумки наверх забросить. Еду расставляем по столу. Она говорит, ой, thank you, thank you, thank you. Да, она хотела вместо Саши забросить вещи по 7 килограмм рюкзаки Не наверх. позволил я. Я говорю, I'm a man, я мужчина. Это мое Она дело. говорит, а я сегодня за вас обслуживаю, поэтому я все буду за вас делать. Ну, блин, не до такой степени, чтобы у Саши забирать рюкзак и самой забрасывать на верхнюю Это, полку. наверное, простые человеческие отношения. Хотя бизнесмены, зажравшиеся, только могут, наверное, так делать, заставлять стюардессу. Ну, она сама просит, да, но позволять, по крайней мере, чтобы тяжелые рюкзаки она забрасывала на верх. Мужчины. Ладно, девушка. Мужчины, оставайтесь мужчинами, помогайте женщинам. Всем, всем. Подлетаем к Бангкоку, Таиланд. Что ж, приземлились, а теперь нам нужно поспешить, чтобы успеть на все сообщения транспортные. Жарко, жарко. Вышли, приземлились мы в Бангкоке, столица Таиланда. Да. Плюс 30, ты говоришь? Сейчас проверим. Сейчас Да выйдем уже на здесь. улицу и Чувствуется проверим. парилочка. В общем, мы уже в Бангкоке, но на самом деле на улице даже еще не выходили. Сейчас находимся в метро. Это Конечно. как Аэроэкспресс в Москве, и более того, он стоит копейки. В Москве стоит 450 рублей до аэропорта. А здесь всего лишь 35 бат, это рублей 70, даже меньше. То есть вообще ни о чем. В аэропорту ничего не снимали, потому что не было времени. Мы сейчас мчимся в наш вокзал. Как бы успеть на Да, у поезд нас наш. поезд на 10 часов вечера. Мы будем ехать всю ночь на север Таиланда. Поэтому поменяли быстро валюту и спустились в метро. Сейчас едем, добираемся до вокзала. Ехали на метро и проехали свою станцию. Ужас, ужас. Приходится любоваться ночным Таиландом, но сейчас не до этих дел, мы спешим очень. Поэтому... Да, по поводу температуры, сейчас уже вечер, температура не плюс 30, но 25, да, 25 градусов, отлично. Отлично, для россиянина на просто 5 баллов. Все, мы в лете. Железнодорожный вокзал в Бангкоке. Сейчас идем садиться на поезд, чтобы ехать
аккуратными всегда. Да, тайцы такие шустрые. Сейчас отправимся на таком поезде в город Чангмай на север. Будем ехать в 3-м классе, поскольку в 1-й и во 2-й класс билетов уже не было. Но нам лишь бы доехать туда. Надеюсь, условия нас не испугают. Не знаю, электричка выглядит, конечно, не лучше, чем российская, очень самая старая, убитая. очень старая, стрёмная на самом деле. Ребята, 3-й класс, вы представляете, да, что такое? Поехать 3-м классом с местными жителями. Я в Индии не была, но мне кажется, в Индии такие поезда. Вот. Можете видеть. Можете видеть 3-й класс. Наши электрички обычные получше выглядят и внутри, и снаружи. Но нам предстоит здесь переночевать ночку. Вот такие 1-й, 2-й, 3-й классы. Да, особо не расходишься. Вот такие вот санитарные условия. Здесь тоже у нас даже имеется душевая кабинка. Вагон-столовая. И попадаем в наш вагон. И вот она, манюнька. И вот наши места. Золотые, драгоценные, до 12 часов дня ехать. Ё-моё! Ну там, конечно... Зато увидим половину Таиланда. По ценам. 3-й класс стоит 270 бат, 2-й класс 430, по-моему, и 1-й класс 570. Вот, даже... Цена небольшая, но места разбирают, и в 1-й, 2-й класс мест не было. Добрым утром всем. Солнышко уже виднеется из-за холмов. Вот, решили позавтракать с Мариной десертом. Из самолета забрали. Завтракаем среди джунглей. Классно. Как спалось? Лучше, чем в самолете. Едем мы в город Чангмай. Чангмай называется еще культурная столица Таиланда. И он находится в 800 километрах от Бангкока. И на поезде нужно ехать 14 часов. Скоро мы прибываем до конечной станции. Ехали всю ночь и все утро. Но, тем не менее, нам кажется, что оно того стоит, поскольку ты едешь, пересекаешь страну вдоль и поперек, наслаждаешься видами из окна, едешь с местными жителями, общаешься с ними по возможности. И это непередаваемые чувства. Я лучше поеду на поезде, проеду 14 часов, но зато что-то узнаю, посмотрю, нежели на самолете. Полечу, за час долечу и ничего не увижу. Поэтому мы выбрали именно такой маршрут на поезде. Мы еще ни разу не ездили на поезде в Таиланде. Впервые, и нам нравится, хотя это даже поездом назвать сложно, это электричка. Но зато дешево и сердито, и доберемся до места назначения. И стоит всего лишь 270 бат. На рубли это рублей 500, даже меньше. 800 километров, заметьте, 800 километров за рублей 450. Вообще шара. И стоит еще раз отметить, что с открытым окном не каждый россиянин сможет проехать. Не каждый. Погода в России, увы, не такая. Тут приезжаешь, все и все. Привет, страна. Супер.
выгрузили сейчас на вокзале, и нужно будет искать наш отель. Как-нибудь до него добираться. Суть в том, что наш телефон почти разрядился. Не знаю, насколько хватит. Сейчас посмотрим. Ну, Что? с корабля на бал мы даже не успели не показать вам, как мы что арендуем. Короче, арендовали байк Ямаху. Вот, прямо на железнодорожной станции, не отходя от кассы. Ехать нам надо было 4 километра. И мы посчитали, что мы лучше сразу арендуем. Так будет проще, быстрее, тем более навык в этом есть, практика есть. Но так как сел телефон, и мы этими дворами еле-еле добрались сюда. Поэтому приехали на место свое, к своему отелю. Будем сейчас заселяться. Все, нас уже встречают. Ну и пока Маринка принимает душ, небольшой экскурс по отелю. Ну, пока по номеру. Ну, как бы 2 широченные кровати, метровые. Это вообще классно. Я не люблю узкие кровати. Блин, руки, ноги свисают. Неудобно. Вместо кондиционера здесь у нас имеется большой вентилятор. Вот, в разные стороны он продувает. Небольшое трюмо. Такое себе навести красоту. Интерьер освежает вот такая вот картинка. Ну и вот он. Душик, наша душевая кабина. Такое вот небольшое помещение. Тут же унитаз, раковина, умывальничек. Все тебе, зеркала, все есть. И за все это добро мы заплатили $7. Причем завтрак включен.